Увлечения у каждого разные, то есть если там в школе на уроках учат, нравится рисовать, у всех духовные увлечения. Ну, любую тематику, под настроение. Не, я не учусь, у меня образование, не ман, я рисую с детства, то есть, увлекаюсь. Я иду в, реабилитационный центр православный, от православной церкви. то есть, ну, для молодых там. Почему? Я здесь только не это делал. <реклама> Я делал и Ну, с деревом связано было производство. Просто на человека родился. Ну чему то научились учила тебе? Ну конечно научился, я раньше набивал эти оси. Угу. Это уже здесь этому научился. На да, свободе. А свободен. тем сроком я учился сборщиком работы собирал. На да, свободе вам эти умения понадобятся? Ну а что же не понадобится? Нужно собирать. Ну угу. это следствие собирай. Ну это специальность такая, следствие мне на сборщиках работает. Это угу. то самое и здесь. Ну что ж не пригодится, он ступицу упакует, это подшипники садятся, прессуются угу. туда. Ну, а с того, не вопрос. Здесь я нахожусь больше, чем полтора года. Осталось мне где-то столько же, ну год и пять месяцев. Здесь мы перерабатываем в сырье. с него делаем трубу пластиковую, которую используют для проложения кабеля, для поливочного трубопровода. То есть вот с этого вот клеенки мы то есть, перерабатываем. А вот это тут началось работать? Чи... Да, это я здесь научился. А чем вы занимались до колонии? Установочка противогонных систем на автомобиле. А тут сейчас за находят... да. счет Ну, украл, ну. ушел с работы. Тяжелое время, не знаю. Не, думаю, поговорить с директором фирмы, может, заберет меня на свободе. У меня на свободе есть тоже такой производство. Может, заберет меня на свободе на работу. То есть можно работать. Вы же знаете, что работы немного, поэтому выбирать не приходится. Тем более здесь у нас. То есть, ну, я понял, что можно зарабатывать деньги не только этим что, способом, чтобы украсть. Можно и заработать.